Так, а что-то к нам попало в руки. А это не что иное, как уплотнительные резинки, которые, к сожалению, уже, как вы видите, повидали богатую насыщенную жизнь, исколесили наверняка пол Европы и приехали к нам. А что сделали мы? Убрали старый флок и нанесли совершенно новый. После чего эти детали прослужат еще столько, сколько служили до этого. Ну а чтобы впредь не потерять такую первоклассную услугу, обязательно подпишись и узнаешь еще много нового о том, куда можно и как наносить флок.